Так, привет, мои красотки. Как и обещала, выхожу в эфиры. По времени смотрю, в какой день, вернее, в какое время будем с вами экспериментировать. Кто смотрит это видео впервые, меня зовут Лена, мне еще только 52. Я постройнела на 60 килограмм и уже более 4 лет фиксирую свои результаты как нутрициолог, помогаю женщинам улучшать свое здоровье, провожу марафоны с сопровождением. И очередной марафон у нас с вами стартует 22 декабря. Как раз будет уникальная возможность проскочить зим... новогодние праздники вместе со мной и не уйти во все тяжкие. В марафоне вы получите план питания, мое личное сопровождение, скажем, Волшебный пендель, потому что очень многие мне об этом говорят, что Лена в твоих марафонах я нахожу именно этот пендель. Ну и, конечно же, новогоднее меню, праздничное меню, благодаря которому вы не наберете лишние килограммы. Поэтому все это вы найдете в моих марафонах. А также на моем канале. Кто не поленится, тут может найти. Цена участия свободная. Вы оплачиваете ровно столько, сколько можете себе позволить за две недели нашей с вами работы. Я сейчас живу в Таиланде, это город Паттайя. Я переехала и живу свою самую, одну из своих лучших периодов жизни, живу сейчас в Азии. Делюсь, делюсь, делюсь адаптацией, как это проходит адаптация, делюсь тем, как вообще своими ощущениями, ну и вообще делюсь тем, что я вижу со своими зрителями. Поэтому вам заранее благодарна за то, что пролайкаете этот эфир, поделитесь эфиром, ну и, конечно же, поддержите комментарием. Очень важно для блогера, когда его зритель с ним на одной волне. А я знаю, что вы со мной на одной волне. Поэтому не молчите, не сидите за шторкой, обязательно пишите и рассказывайте, как у вас проходит процесс, возможно, снижение веса, возможно, кто-то находится на фиксации результата, возможно, другие какие-то темы, которые вам интересно обсудить, кроме политики, религии и мовы, и языка. На все остальные темы мы с вами общаемся с удовольствием. Всем привет! Сегодня хочу с вами поделиться, пока вы собираетесь. Знаю, что эфиры не запланированы, и они, кстати, самые крутые. Когда эфир я не планирую, мне всегда интересно наблюдать. Ну, во-первых, ко мне приходят люди, те, кто подписаны, им приходит оповещение. Напишите в комментариях, пришло ли вам оповещение либо вы просто скроллили страничку и увидели, что у меня идет эфир. Напишите мне, пожалуйста, об этом, тоже мне будет интересно. Ну, если не подписаны, подпишитесь, тогда вам YouTube должен, по идее, присылать сообщение о том, что у меня эфир. Кто уже начал лайкать? Велика вам дяка. Я вам очень за это благодарна. Делитесь трансляцией, лайкайте, пишите комментарии. Все это важно для продвижения канала и продвижения контента. Когда выходить в эфир, я еще для себя точно не решила. Вот, ну, фактически, ой, кто там лайкает. Спасибо, спасибо, спасибо для себя еще точно не определила, потому что ну, не всегда я могу регулировать этот процесс. Сейчас мне нравится, что я могу фактически распоряжаться своим временем по, своим, по своему желанию, но бывают такие моменты, когда не всегда у меня получается. Сегодня в планах было поехать в миграционную службу для продления 90 дней моя виза она подразумевает э, нахождение в таиланде в течение года но есть определенные условия этой визы каждые 90 дней надо ездить ходить ездить кому как удобно можно и в онлайне но я хожу лично э, делать продление на 90 дней то есть каждые 90 дней надо делать такую небольшую отметочку это не продление визы это продление как сказать, продление. Короче, надо себя обозначить, что я здесь, я с вами <laughs> в Таиланде. Поэтому вот такое. Так, вы меня видите, слышите, потому что что-то все сидят тихонько, я пока не вижу комментариев. Есть такая вероятность, что, может быть, эфир подвисает, потому что я нахожусь на мобильном интернете, и, ну, как бы, Бывают такие моменты. Ой, привет, хорошего дня эфира. Валера, спасибо, что написали комментарии. Я теперь понимаю, что я здесь не одна. Скоро Ярослав пойдет в эфир. Я решила выскочить чуть-чуть раньше. Думаю, я же обещала своим зрителям. Погода у нас сегодня классная. Очень комфортная. И скажу, что беру свои слова назад, когда говорила о том, что в Патаена, Джамтьене вода грязная и некомфортная. Я вам хочу сказать, я сегодня так кайфанула. Сегодня получила огромное удовольствие. Матвей, привет! Огромное удовольствие получила от того, что я купалась в море. До этого ездила я... Патапова, привет, привет! До этого я ездила на острова. Ну, у нас тут остров Калан, самый ближний, скажем так, который можно поехать есть пляж недалеко от Паттайи, где-то полчаса езды. Мы ездили туда, и сегодня тащила мужа, говорю, поехали на этот пляж. Он говорит, ну давай сегодня сделаем нон-стоп. Давай сегодня активность поставим на паузу, потому что я уже за тобой не успеваю. Ты куда-то тебе надо бежать и туда. И он мне сегодня даже говорит утром, я не понял, не понял тебе, что надо куда-то каждый день движнячить. Я говорю, да, да. Но сегодня, короче, я да. его пожалела и говорю, ну хорошо, сегодня давай мы с тобой никуда не пойдем, а завтра есть, ну не есть, а нам завтра надо идти в миграционную службу, не только мне, но и мужу, поэтому мы перенесли на завтра, на среду. Сегодня, ну сегодня решили так. Но сегодня тоже буду движнячить. Хорошего эфира. Благодарю, Матвей. Сегодня буду движнячить, потому что тут познакомилась с девочкой из Украины, и мы будем играть в настольный теннис. Он, кстати, очень хорошая такая кардио нагрузка, хорошая кардио, тем более вечером. Ну, в общем, очень хорошо. Я была в таком в захвате в захвате от того, как мы тут играли, и была мокрая вся. Ну, короче, я получила огромное удовольствие. Но я не об этом. Я не об этом. Я хочу рассказать о том, что, как я сегодня кайфанула от того, что вышла просто из Кондика и на набережной, собственно, к морю. А все началось с того, что закончился уксус, и Ярослав сегодня решил замариновать сало. И он сделал, сделать хотел маринад в уксусе, там чесночок, перчик. Но уксуса дома не оказалось. Я его не очень часто использую. И уксуса дома не оказалось, и я решила пойти купить уксус. Там порошок надо было постирать. О, постирать! Люди постирать. Сейчас придет Ярослав. Он где-то вышел. Сейчас я его возьму за шкирку, и мы пойдем позабираем наши вещи, вытащим. Боже, постирать. Представляете, машинка уже постирала, а я сижу с вами телепаю языком. Ну ничего, мы с вами вместе пойдем. Сейчас я река подожду. И пойдем вместе. Так, привет от Миши из Донецка. Я человек простой, вижу эфир Олены, сразу ставлю лайк, комментирую, и тапаю сердечко. Спасибо большое, спасибо. Все, кто присоединяются, пожалуйста, Возьмите пример с Валеры и сделайте вот просто так же, как и он. Наталка, привет! Доброго дня вам, хорошего настроения, хорошего вам эфира. Всегда стараюсь быть с вами. Наташ, я заметила, вы активно поддерживаете не только меня, но и Ярослава. Мне это вдвойне приятно. Поэтому, Наташа, огромное спасибо. Как ваши успехи? Напишите, пожалуйста. Наташа была у меня в марафоне и вышла с марафона с очень шикарными результатами. Я уверена, что самостоятельно также получается. Ну, а у кого не получается самостоятельно, жду вас в своем марафоне с 22 декабря. Мы с вами вместе спокойно зайдем в праздники и спокойно, без лишних килограмм, из этих праздников выйдем. Потому что только режим, система и дисциплина дает результат. И когда ты не один, когда ты, э, у тебя есть поддержки это на самом деле очень и очень круто вот именно так и работают мои марафоны наташ напишите свой результат участия в марафоне и уже после марафона какие у вас результаты сегодня получила огромное удовольствие от того что пошла покупалась в море и вы знаете на джамтене водичка чистая либо это зависит от сезонности. До этого была, ну, вода вообще была, не какашка. Ну, честно, было даже неприятно заходить, потому что, ну, короче, вот сама вода была не очень приятная на вид. Где-то был мусор, где-то еще что-то. А сегодня, девочки, мальчики, сегодня это просто кайф. Я сегодня как залипла на море. Я ушла в 10, ну, может, в начале 11 в магазин, а он все рядышком находится, в пешей доступности. Мы вместе с Ярославом пошли. Взяла кофеечек. Кстати, у нас там такая сейчас есть акция. Ну, не акция, это такое периодически, фактически, фактически периодически каждый день. Что-то да есть новенькое. И там, короче, берешь кофе, и тебе идет кофе, еще банан все это стоит 39 батов в гривнах это где-то 52 гривны в евро это около евро в долларах это меньше доллара ну все это до 1 евро и до одного доллара. поэтому утром я кофе не пила и думаю надо немножечко этот возместить скажем так момент хотя я кофе сейчас стараюсь минимизировать меньше пить кофе, но одна чашечка у меня, ну, максимум две идут в день. Поэтому сегодня взяли кофе с Яриком. Я говорю, пошли попьем на берегу моря кофе. Ну, пошли. Такой, знаете, аля романтик утренний. Он тоже утром не пил кофе именно во время завтрака. И я как залипла, Ярослав пошел домой, ему надо было телефон зарядить. Я говорю, я останусь, пока возле моря посижу. Это такой кайф. Поставить. У меня не было с собой ни полотенца, вообще ни... Ну, я одела купальник. Я, наверное, знаете, вот какой-то чуйкой почувствовала, что я буду купаться. Но я шучу, конечно, я одела купальник специально, потому что, сходив в магазин, надо было поставить, стирать белье. И стирка находится как раз на этаже вместе с бассейном. Ну и у меня были такие планы постирать белье, поставить и прийти на бассейн, там провести эфир. Я в ТикТок выхожу в это время. Ну и как раз думаю одену купальник, чтобы уже не бегать туда-сюда, и, собственно, я пошла в купальнике. Но у меня с собой не было ни баси, ни полотенца, ничего не было, и я решила э, остаться на море. Ярик пошел домой, а я осталась на море. Я сегодня люди кайфанула кайфанула от того, что я поплавала. Я плавала, наверное, около часа. Кайфанула от того, что вышла на берег, поставила шлепки. Сверху шлепок я поставила, положила свои шорты и села на, это, на вот это все. Это так классно. Вот знаете, вот, я не знаю, я надеюсь, что вы меня понимаете. Вот как можно из элементарных вещей получать удовольствие. Я думаю, что вы меня понимаете, потому что в основном на моем канале люди, ну, которые со мной на одной волне. Так, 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 я человек простой, я так, так в результате купила оцет, да, Валера, купила оцет, купила порошок, самое главное, знаете, пошла за порошком, а купила хлебушек, да, как говорится, не купила то, что надо, да, купила уксус, купила порошок, что я там еще купила, а мы купили кофе, ну да, кофе это уже было, знаете, как нагрузка. Я поняла, о чем вы говорить. У меня так очень часто бывает. Идешь за одним, а приходишь совершенно с другим. Да, уксус купила, сало замариновал. Ярослав, он говорит, я сегодня я мариную. Так, добрый день из Клайпиды. Добрый, добрый вам день. Так, я тоже вам ставлю лайки и сердечки. Стараюсь, но пока было два дня рождения у меня, у мамы 75 лет. Сегодня берусь за себя. Я стараюсь брать с вас, Леночка, пример. Спасибо. Мне очень приятно быть для кого-то, не только для себя, а и для кого-то также мотивация. Очень приятно. Вы знаете, ну, в первую очередь я сама себе мотивация, сама мотивирую себя не уходить во все тяжкие. Хотя тоже бывает, тоже бывают моменты в жизни. И вот буквально несколько дней назад был день рождения Людмилы. Я себе позволила уйти во все тяжкие, но на следующий день встала и увидела плюс. Но понимаю, что если я буду продолжать в том же духе, то, конечно же, будут одни плюсы. А когда ты уже осознанно идешь по этому пути и продолжаешь свой путь, продолжаешь свое питание, тогда, как говорится, и вуаля. Я тоже Ярослав очень приятно. Очень приятно, что вы, вас зовут Ярослав. Очень красивое имя. Поэтому я сегодня получила огромное удовольствие. Для себя решила, что сейчас я пока сама тренируюсь. Люда уехала, та женщина, которая, ну, знакомая, мы тут познакомились, мы с ней вместе проводили совместные тренировки, включали YouTube. И вот, кстати, тайские не спортсмены, а ну, в YouTube, где показывают трениров... ну, тренировки, кардио, с кардио, растяжки на... на руки. Эта девочка, Таечка, проводит эти тренировки. Очень они такие классные, интенсивные, мне очень нравятся. Мы с Людой вместе занимались. Сейчас Люда пока уехала, где-то через недельку вернется. Я, знаете, что себе придумала? Я попробую завтра это все дело записать, если у меня получится. Я решила тренироваться на берегу моря. Вода чистая, что меня не может не радовать, потому что когда потренировавшись здесь, на спортзале там или вот есть такое здесь тоже место возле спортзала, где можно на улице не только внутри, в середине, да, но и на улице потренироваться, я, я решила, что Завтра начну тренироваться на берегу моря. Мне так хочется. Это будет классно. Это будет, во-первых, свежий воздух. Это будет на берегу. И после тренировки, тренировка от, пол, от получаса до часа, в зависимости от того, которую я выберу, я комбинирую. У меня есть и 30, и 40 минут. Если часовая тренировка, то после нее очень классно будет поплавать в море. Вот такое у меня решение. Хочу это все дело воплотить в жизнь. Я думаю, что это все у меня получится. Люди, кто откуда, сколько вам лет, пишите. Здравствуйте, а где вы сейчас находитесь? Я сейчас нахожусь в Таиланде. Это город Паттайя. А вы где находитесь? Так, не сидите тихонько. Нас уже больше 40 людей. Это вообще нонсенс. Учитывая, что эфир не анонсированный, люди пришли, кроме моих постоянных, скажем, подписчиков. Поэтому желания тоже пишите и обязательно тапайте Тапайте. Олена, какое любое кардио можно было бы посоветовать в зимнее время ходить холодно а беговой дорожки нет дома чтобы я могла вам посоветовать то что делала я и заходит это на ура ну во-первых открыть youtube и поискать кардио кардио тренировку сейчас это уникальная возможность абсолютно бесплатно не имея зала не имея каких-то там тренажеров все себе помочь сделать. Я вот завтра фактически, если у меня получится записать это все, ну понимаете, да, там ветер может быть и штатив не будет стоять так, как хотелось бы, я вам запишу частично свою тренировку. Вбиваете в поисковик кардио и под свои вподобания свои предпочтения, да, там легкая кардио, там э, хорошая, ну вы поняли, да, то есть подбираете. Что могу посоветовать, вот прямо даже не думая, это ходьба с Лесли. Там настолько легко и просто, ну, для начала, сначала будет, конечно, сложно, но вот ходьба с Лесли, первая миля, там первая, вторая, там есть с усложнением, вот, да. Попробуйте, ходьба с Лесли, я в свое время, когда была с весом 100, плюс, я с ним начинала. Делала по возможности, сколько могла. Если вижу и чувствую, что капец, капец, и все. Я просто это, просто это все там, не останавливала, но делала там или не так активно, или не так быстро. как Сейчас же тренировки, которые делаю я, я тоже делаю, не знаете, не бегу спереди паровоза я вижу, что мне где-то там что-то не так, я нам, вот, допустим, какое-то упражнение, я его не могу сделать, да? Я либо в, тот, в ту минуту, там, каждую минуту, 40 секунд, точнее, каждое упражнение делается, плюс-минус, я там начинаю просто танцевать или ходить эту, эти 40 секунд, ну, чтобы как бы не останавливаться для этого кардио. Я сейчас нахожусь в Германии. Екатерина Евдокимова витая, витаю вас и тоже очень хочу побудить. Ну смотрите, у вас есть возможность это сделать самостоятельно. Сейчас надо мне вот Ярослав пришел. Пошли ж в этот. По поводу похудеть. Можете ко мне в марафон прийти. Для этого надо написать в комментариях после эфира «Хочу в марафон». Цена участия свободная. Либо самостоятельно открывайте мой канал. Там сколько всего, что только бери и делай. Но ну, а если не хватает поддержки, мотивации, то могу вас взять в свой марафон. Вы оплачиваете ровно столько, сколько можете себе позволить за две недели нашей с вами работы. В марафоне вы получаете план питания, мое личное сопровождение, а также волшебный пендель. Сейчас вам покажу, как у нас устроена, как у нас устроена прачка. Да, не хватает поддержки. Ну, смотрите, после эфира в комментариях напишите Хочу в марафон.